Добрый день, уважаемые участники международной конференции. Мы рады приветствовать вас на треке «Совершенствуем внутреннюю систему оценки качества образования в рамках качества образования в эффективной школе, механизмы повышения». Из-за технических накладок, коллеги, мы немножечко задержались, но тем не менее сегодня мы с вами будем обсуждать злободневную проблему, которая стоит перед образовательными организациями не только Республики Коми, но и Российской Федерации, а это совершенствование внутренней системы оценки качества образования. Коллеги, в ГОС у нас обновились, и действительно требования к внутренней системе оценки качества аналогично у нас также изменились. Поэтому хотелось бы вам озвучить основные изменения первоначально, и после этого предоставить слово нашим коллегам республиканским, Иване Игоревне Мельчиковой, заместителю директора школы номер 6 города Инта. И если по времени мы с вами будем укладываться, то Институту развития образования Забайкальского края наши коллеги поделятся своим федеральным опытом, каким образом они выстраивают многоуровневую систему оценки качества образования в своем регионе. Но прежде чем передам слово спикерам нашей площадки, уважаемые коллеги, позвольте ознакомить вас с основными изменениями в внутренней системе оценки качества образования, которые произошли с обновленными в ГОС. Действительно, мы говорим с вами о том, что качество образования – это, как представлено на слайде, комплексная характеристика образовательной деятельности и подготовки обучающегося, которая выражает степень их соответствия федеральным и государственным образовательным стандартам. Образовательным стандартам, федеральным государственным требованиям или потребностям физического или юридического лица, в интересах которого осуществляется образовательная деятельность. В том числе, уважаемые коллеги, степень достижения планируемых результатов образовательной программы. В этой связи хочу вам напомнить, что статья номер 28 Закона об образовании Российской Федерации у нас с вами посвящена компетенциям, правам, обязанностям и ответственностям образовательной организации. Так вот, в этой статье прописаны два пункта. Первое, то, что прописаны требования к реализации образовательных программ. И вы видите, что одно из требований – это в пункте 6 образовательная организация обязана осуществлять свою деятельность в соответствии с законодательством образования, в том числе обеспечивать реализацию в полном объеме образовательных программ, соответствие качества подготовки обучающихся установленным требованиям и соответствие применяемых форм, средств и методов обучения и воспитания возрастным психофизическим особенностям и так далее. При этом, уважаемые коллеги, образовательная организация, напоминаю, несет ответственность в установленном законодательством Российской Федерации порядке за невыполнение или ненадлежащее выполнение функций, отнесенных к ее компетенции, в том числе за реализацию не в полном объеме образовательных программ в соответствии с учебным планом, качество образования своих выпускников, а также за жизнь и здоровье и так далее. То есть у нас с вами прописано как наши требования к реализации образовательных программ, так и ответственность наша с вами за качество образования. В этой связи мы с вами говорим о направлениях развития внутренней системы оценки качества образования. У нас их с вами 6. Эти направления у нас с вами заявлены в Законе об образовании. Действительно, это обновленный ВГОС, требования к образовательным результатам, это оптимизация оценочных процедур. И мы с вами говорим, что в этой связи действительно в современной ситуации очень, я бы даже сказала так, легко стало работать, потому что у нас с вами единые требования складываются к результатам, к оценочным процедурам различных уровней, как внутри образовательных организаций, так и внешние оценочные процедуры. Уважаемые коллеги, третье направление – это объективность внутренней оценки качества образования. И здесь мы с вами говорим, к сожалению, что у нас до сих пор сохраняется и в Республике Коми, и на уровне Российской Федерации школы, демонстрирующие признаки необъективности. Конечно же, мы говорим про то, что в последнее время в связи с цифровизацией образовательного процесса
у нас с вами появляются цифровые инструменты оценки качества образования. Это различные сервисы, платформы, которые помогают и упрощают нам в какой-то степени жизнь, потому что они снимают часть нагрузки по обработке и представлению результатов. Новые форматы заданий, измерительных материалов. Мы с вами говорим о том, что примерно до 2019 года учителя были заложниками ситуации, когда у нас с вами был наш внутришкольный контроль качества, у нас были внешние оценочные процедуры, это ОГЭ и ЕГЭ, то есть государственная итоговая аттестация, и международные исследования, но на уровне только в основном начальной школы. У нас были республиканские проверочные работы и всероссийские проверочные работы. То есть по факту у нас было 4 разнообразных формата проведения оценочных процедур у обучающихся. В этой связи мы с вами понимаем, что в современном мире у нас происходит изменение и сведение функциональной грамотности с подготовкой к внешним оценочным процедурам, участию в международных исследованиях. Мы с вами фактически с 2019 года приводим к единообразию все наши оценочные процедуры, начиная с внутришкольного контроля, через республиканские, всероссийские проверочные работы и итоговая, государственная итоговая аттестация. И, конечно же, электронная форма журнала позволила нам проводить аналитические материалы, проводить аналитические процедуры уже с помощью цифровых образовательных ресурсов, что, конечно же, в значительной степени упрощает нашу с вами жизнь как преподаватель. Но, кроме того, данная цифровая аналитика также нам позволяет и выявить основные недочеты, сложности, которые возникают у педагогических работников, и чуть позже я про них скажу. В этой связи, коллеги, я напоминаю, что у нас есть требования федеральных государственных образовательных стандартов. Здесь приведено требования основного общеобразования к системе оценки образовательных достижений. В параграфе 3 статьи 31 в ГОС у нас есть такое требование обеспечивать возможность получения объективной информации о качестве подготовки обучающихся в интересах всех участников образовательных отношений. То есть здесь мы с вами говорим в том числе и об открытости. И не зря я добавила на слайд это изображение гарантии равенства ресурсов в условиях возможностей. В этой связи мы говорим про то, что получение объективной информации, оно должно быть доступно, и эта возможность должна быть доступна всем участникам образовательных отношений, в том числе и родителям, законным представителям обучающихся. В этой связи я напоминаю, что у нас с вами есть 3 основных уровня системы оценки качества образования, которые, как я уже говорила, обеспечивают единство требований к результатам. Это у нас внутренняя система оценки качества образования на уровне образовательной организации. Это региональная система оценки качества, в данном случае наши с вами республиканские проверочные работы и так далее. И федеральные мониторинги, государственная итоговая аттестация. Это федеральный уровень, то есть трехуровневая система, она так и сохраняется. И в этой связи обязательные требования для всех уровней системы оценки качества образования, они представлены в правой части слайда. Это единые технологии проведения и обработки результатов, то есть они нам с вами должны быть близки, понятны и единообразны. Второе – это использование качественных измерительных материалов. Коллеги, не продолжаю про это говорить, что, к сожалению, у нас выявлены проблемы на сайтах образовательных организаций. К сожалению, иногда еще встречаются устарелые форматы контроля измерительных материалов. В этой связи, уважаемые коллеги, я обращаю ваше внимание, я прекрасно понимаю, что вы работаете, так уже нельзя работать, да, по старым ГОСам, по старым каким-то технологиям. Мы предполагаем, что вы работаете уже в новой системе, вы даете задания актуальные детям в актуальных форматах. Поэтому еще раз убедительная просьба сейчас, когда вы будете разрабатывать новые, обновленные основные образовательные программы, обратите, пожалуйста, внимание на ту информацию, которая содержится у вас на сайтах, и актуализируйте ее. Может быть, у вас там устарелые сайты образовательных организаций еще не закрыты, пожалуйста, обратите на это внимание. Далее мы говорим про необходимость интеграции внутренней и внешней оценки качества. И если, собственно, у нас будут соблюдены все эти 3 условия, то все 3 уровня системы оценки качества образования пройдут для ребенка и для педагога безболезненно.
В этой связи я напоминаю, что у нас есть 4 основных элемента внутренней системы оценки качества. Во-первых, это текущий контроль успеваемости, это промежуточная аттестация обучающихся, это внешняя независимая оценка качества образования и внутренний мониторинг качества образования. При этом, уважаемые коллеги, я напоминаю и буду неоднократно еще сегодня про это говорить, что у нас с вами должно быть единообразие всех оценочных процедур. В этой связи я уже говорила о том, что у нас, к сожалению, в настоящий момент еще есть признаки необъективности. И в этой связи коллеги образовательной организации у нас отмечают, есть образовательная организация с выявленными признаками необъективности. В чем же это заключается? Так, смотрите, у нас есть 6 основных признаков и каким образом они проявляются. Первый признак – это не обеспечивается текущий контроль успеваемости в соответствии с требованиями федеральных государственных образовательных стандартов к оценке планируемых результатов. А при этом посмотрите, каким образом это проявляется. То есть несоответствие внешней и внутренней оценки. Мы говорим про то, что, к сожалению, отмечается расхождение результатов внешних оценочных процедур с средневзвешенной оценкой за контрольные работы. В данном случае мы говорим с вами про всероссийские проверочные работы чаще всего. Второй показатель, второй признак – это контрольные работы не проверяют полный объем содержания и спектр формируемых умений и навыков в соответствии с изучаемыми темами рабочей программы. В этой связи я понимаю прекрасно, что вы сейчас можете сказать: уважаемые коллеги, это невозможно, потому что объем действительно достаточно большой. В этой связи я напоминаю, что у нас с вами прописано рекомендуемое количество контрольных работ, оно не должно превышать более 10% от общего количества часов. И этих контрольных работ, в принципе, достаточно для того, грамотно сформулированных заданий этих контрольных работ проверочных, фактически достаточно для того, чтобы как раз-таки проверить полный объем содержания и полный спектр, опять-таки же, да, формируемых умений и навыков. В этой связи мы с вами фиксируем несоответствие внешней и внутренней оценки. То есть у нас опять-таки же происходит расхождение результатов независимой оценки качества подготовки обучающихся и оценочных процедур федерального и регионального уровня с оценками за учебный период. Расхождение, третий признак – это расхождение средневзвешенного балла за контрольные работы и средневзвешенного балла по результатам текущего оценивания либо оценки за учебный год. Следующий признак, мы говорим, что это происходит изменение оценок по предмету за учебный год по сравнению с годовыми оценками за предыдущий учебный год. У нас с вами следующий признак необъективности – это изменение оценок по предмету при переходе из 4 класса в 5 класс. Опять-таки же прекрасно понимаю, уважаемые коллеги, ну, действительно, у нас же есть моменты, когда, собственно, объективные причины, почему изменяются отметки у обучающихся при переходе с одного уровня образования на другой, это и психологические особенности, и возрастные особенности, но тем не менее, коллеги, мы наблюдаем из раза в раз колоссальный скачок отметок, что недопустимо. И последний признак, шестой, это обучающиеся, имеющие оценки отлично по предмету, не прошли отбор в класс с углубленным изучением предмета, либо в профильный класс. Такое тоже у нас с вами очень часто встречается. Какие же мы выводы делаем, исходя из этих признаков? Два вывода я же вам сказала. Следующий, третий вывод – это наличие, соответственно, происходит. Что происходит? Наличие классов, не участвующих в независимой оценке оценочных процедурах в течение одного или нескольких учебных периодов, что не позволяет нам сделать выводы о том, что каким образом дети, например, поучаствовали, каким образом, собственно, происходит внешняя оценка качества данных обучающихся. Далее мы видим и фиксируем наличие выпускников, у которых итоговые оценки за курс основного либо среднего общего образования не соответствуют результатам ОГЭ и ЕГЭ. И это, к сожалению, сплошь и рядом. Опять-таки же есть
объективные, субъективные причины, перенервничал ребенок, но когда мы из года в год в одном и том же образовательной организации, либо в одного и того же педагога фиксируем такие расхождения, то это заставляет задуматься. Далее мы говорим про наличие выпускников, у которых результаты единого государственного экзамена по обязательным учебным предметам не соответствуют итоговым оценкам «отлично» за курс среднего общего образования. К сожалению, такие тоже у нас с вами присутствуют. И наличие выпускников, изучавших предмет на углубленном профильном уровне и получивших низкие результаты единого государственного экзамена. В этой связи, коллеги, здесь на данном слайде и далее я буду фиксировать примеры умышленно, примеры федеральные, которые, прошу прощения, фиксируют и отмечают основные сложности, которые происходят в системе образования. Итак, уважаемые коллеги, я сейчас проговорю основные сложности, трудности, которые фиксирует Федерация на уровне образовательных организаций. При этом я обращаю ваше внимание, что в настоящий момент федеральные эксперты наши с вами, это Институт стратегии развития образования, это Академия Министерства просвещения и Министерство просвещения Российской Федерации, они имеют доступ ко всем электронным журналам, то есть они могут просматривать нашу с вами информацию, и сайты образовательных организаций, для них это открытая информация, поэтому они анализируют данные, понятно, что обезличенные данные, но тем не менее вы прекрасно видите те результаты, которые они видят, и приводят примеры нам как региональным координаторам. Итак, в настоящий момент мы говорим, что первая проблема – это отсутствие системы текущего контроля успеваемости. На слайде представлено, смотрите, что у нас в определенный день, 25 марта, должна была пройти контрольная работа, но, к сожалению, у детей, у всего класса, причем, заметьте, не у каких-то отдельных где-то детей не выставлены отметки. При этом мы видим, что отметка N у ребенка есть, то есть какого-то ребенка не было, и педагог отработал, но при этом контрольную работу по прошествию изучения темы имя-существительное как часть речи, к сожалению, коллеги не провели. Далее мы говорим про отсутствие системы текущего контроля. В этой связи, посмотрите, действительно, не всегда мы проверяем домашние задания. В этой связи комментарий к уроку, который пишет педагог: помогите ребенку выучить тему склонения существительных, там то-то, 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 то-то нужно будет сделать. Поэтому в этой связи, коллеги, обращаю ваше внимание и напоминаю вам, вы все это прекрасно знаете, что статья 47 Закона об образовании Российской Федерации, которая регламентирует правовой статус педагогических работников, права и свободы педагогических работников, гарантии их реализации, в пункте 6 у нас с вами закрепляет то, что в рабочее время педагогических работников, в зависимости от занимаемой должности, включаемых учебные, преподавательские, воспитательные работы, в том числе индивидуальная работа с обучающимися и диагностическая работа по ведению мониторинга. То есть у нас с вами прописаны конкретные трудовые должностные обязанности педагогических работников, которые определяются трудовыми соглашениями, контрактами и должностными инструкциями, где конкретно прописано, какой педагог чем занимается, в количестве каких часов. Соответственно, вы видите, что, и знаете это на практике, что соотношение учебной и другой педагогической работы в пределах рабочей недели или учебного года определяется соответствующими локальными нормативными актами организации, которые распределяют и вашу нагрузку, и в том числе нагрузку по внеурочной деятельности. И в этой связи я напоминаю, то, что специально на слайде выделено цветом, индивидуальная работа с обучающимися. Посмотрите, при этом, коллеги, очень часто мы встречаем, здесь приведен предмет, причем основной предмет, да, на уровне основного уровня образования, отсутствие системы текущего контроля успеваемости. При этом вы видите, что, ну, здесь, к сожалению, не представлен сентябрь, но вы видите, что должны были пройти некие работы, обязательные работы, но, к сожалению, посмотрите, у детей там, например, одна отметка,
2 отметки, ну, либо вот в случае под циферкой 18, да, 1 отметка у ребенка, и ему по итогам 1 отметки выставляется четвертная отметка, оценка. И таких ребят, у которых по 1 отметке, их много. Далее, на следующем слайде приведено пример отсутствия отметок опять за контрольной работой. При этом, посмотрите, здесь мы с вами говорим уже про систему, отсутствие системы контрольной работы. Это опять-таки у нас с вами алгебра, основной предмет. И действительно цветом красным выделено, где у детей должны были быть контрольные работы. И мы видим, что только по некоторым, по одной, например, контрольной работе есть только у определенных обучающихся. По одной контрольной работе из 4, только по одной работе из 4 у всех детей выставлены отметки. К сожалению, я повторяю, что этот пример у нас взят с федерального, предоставлен федеральным координатором, но тем не менее мы фиксируем аналогичную ситуацию по многим предметам, в том числе и на региональном уровне. Поэтому обращайте, пожалуйста, внимание. Далее мы говорим про то, что у нас происходит однообразие форм контроля. Посмотрите, здесь представлены 10 вариантов контрольных работ, и везде форма контроля тест. Везде. В этой связи плюс мы говорим про то, что очень часто, хотя у нас это с вами прописано в локальных актах, как правило, у нас происходит ситуация, где в графе практические работы не у всего класса, либо вообще у всего класса не выставляется, либо отметка выставляется только части класса. И, соответственно, это тоже одно из несоответствий требованиям внутренней системы оценки качества образования. При этом, посмотрите, в ГОСе у нас опять-таки же регламентируют, и если мы говорим, что каковы же требования обновленных ГОС к системе оценки образовательных достижений, они регламентируют предусматривать оценку и учет результатов использования разнообразных форм и методов обучения, взаимодополняющих друг друга, в том числе проектов, практических, командных, исследовательских, творческих работ, самоанализа, самооценки, взаимооценки, наблюдения и так далее. То есть здесь конкретно прописано, какие виды и формы, методы и формы контроля, обучения контроля вы можете применять. Но, к сожалению, очень часто формы единообразны. Далее мы с вами говорим, что очень часто у нас, к сожалению, происходит несоответствие выставленных отметок требованиям локального акта. Здесь также приведен пример посмотрите, если мы говорим, что средний балл получается 3,5, ребенку выставляется 4, либо, например, 4,47, ребенку выставляется 5. Да, мы понимаем, что, например, это у нас там умный ребенок, там, не знаю, какой-нибудь хороший, супер хороший. Но, тем не менее, при этом, посмотрите, даже 4,57 также выставляется отметка 5. При этом в локальном акте написано, что средневзвешенный балл, у нас с вами оценка за, там, например, в данном случае триместр, выставляется 5, если отметка средневзвешенная от 4,6 до 5, тогда 5. Но при этом здесь вот в данном случае в одном классе уже выявлено 4 несоответствия заявленным. Далее мы говорим о следующих проблемах. Это результаты внутренних и внешних оценочных процедур. Здесь представлен разрез образовательных организаций. Если вы внимательно посмотрите, то красненьким выделено это средний процент выполнения заданий на уровне образовательных организаций, а синим показано, собственно, средний процент выполнения заданий в рамках внутришкольного контроля или внутреннего контроля знаний. Вы видите, что только у некоторых образовательных организаций происходит ситуация, когда приблизительно одинаковые. В основном у нас процент результатов внутренних оценочных процедур гораздо выше, чем внешних оценочных процедур.
При этом я напоминаю, что в августе 2021 года за подписью руководителя Федеральной службы по надзору в сфере образования и науки вышли рекомендации по основным подходам к формированию графика проведения оценочных процедур в общеобразовательных организациях в 2021-2022 учебном году, которые были направлены в адрес руководителей органов исполнительной власти субъектов Российской Федерации, осуществляющих государственное управление в сфере образования. Ну а, соответственно, Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми направило уже в адрес всех муниципальных образований, всех образовательных организаций. Так вот, в этих рекомендациях прописано, уважаемые коллеги, что оценочные процедуры – это контрольные, проверочные, диагностические работы, которые выполняются всеми обучающимися в классе одновременно и длительность которых составляет не менее, коллеги, 30 минут. В этой связи обращаю ваше внимание, что у нас с вами разводятся понятия контрольной проверочной работы и диагностические работы. В этой связи я позволю себе зачитать со слайда для того, чтобы у нас было единообразное, то есть единство понимания терминологии. Итак, под контрольной или проверочной работой понимается форма текущего контроля или промежуточная аттестация обучающихся, реализуемая в рамках образовательного процесса в общеобразовательной организации и нацеленная на оценку достижений каждым обучающимся или группой обучающихся требований к предметам или метапредметам результатам обучения в соответствии с федеральными государственными образовательными стандартами начального, основного, среднего общего образования при освоении образовательной программы. То есть важные слова – это форма текущего контроля, либо промежуточная аттестация. Это может быть контрольная, проверочная работа. Когда мы говорим диагностическая работа, это форма оценки или мониторинга результатов обучения, которая реализуется в рамках учебного процесса общеобразовательной организации, нацелена на изучение и выявление уровня и качество подготовки обучающихся, включая достижение каждого обучающегося, либо группы, требованиям к предметным или метапредметным или личностным результатам обучающихся, ну а также факторы, обуславливающие выявленные результаты обучения. То есть это у нас комплексная работа на выявление уровня и качества подготовки обучающихся. Далее мы говорим про то, что также в данных рекомендациях были высказаны рекомендации по упорядочиванию оценочных процедур. В этой связи хочется обратить внимание на 4 основных момента. Первое – это периодичность и время, второе – это нагрузка, третье – эффективность и четвертое – это качество. Во-первых, мы поговорим про периодичность и время. Периодичность рекомендуема не чаще 1 раза в 2,5 недели по предмету. И посмотрите, не более 10% от времени, отведенного на изучение предмета. В этой связи, когда мы сейчас разрабатывали в конструкторе рабочих программ учебного предмета, у коллег автоматически, если, например, предмет, на изучение которого требуется 68 часов, например, история на уровне 5 класса, рекомендуемое количество контрольных работ 7 часов. И коллеги начинают говорить, а зачем такое большое количество? Уважаемые коллеги, конструктор рабочих программ позволяет нам с вами изменить количество контрольных работ за учебный год. Поэтому мы говорим, что не более 10. Если вы назначите, например, на предмет 68 часов нагрузки назначите 8-ю контрольную работу, конструктор вам это не позволит сделать. Далее мы говорим про нагрузку. Не более 1 процедуры в день, не на первом и последнем уроках, и интеграция обязательно внутренних и внешних оценочных процедур. Про что мы говорим? Не более 1 процедуры. Мы понимаем, что у нас, особенно в конце года, вот сейчас у детей колоссальная нагрузка. Многие предметы, у нас есть такие предметы, которые изучаются, например, 1 раз в неделю, и стоят они в один и тот же день. Коллеги, необходимо договориться между собой и разнести контрольные работы, оценочные процедуры на разное время. Далее мы говорим интеграция внутренних и внешних оценочных процедур. Например, для того, чтобы минимизировать, мы с вами принимали на уровне образовательной организации локальный акт, которым засчитывали, например, результаты всероссийских проверочных работ как промежуточную аттестацию. Когда мы говорим про эффективность, мы говорим, что необходимо обязательно проверять и анализировать работу.
Необходимо разбирать ошибки и ликвидировать пробелы, ну и, конечно же, повторять и закреплять материал. То есть мы проводим оценку не для оценки, не для выставления отметки, и не только для выставления отметки, а для того, чтобы в дальнейшем нивелировать дефициты обучающихся. Ну и, конечно же, мы говорим про качество. Коллеги, мы не должны использовать с вами ксерокопии контрольно-измерительных материалов. У нас каждый класс, он уникален, поэтому каким-то, мы говорим с вами про индивидуализацию образовательных отношений, индивидуализацию образовательного процесса. Соответственно, мы не можем просто взять контрольно-измерительный материал и по нему провести. Нет, мы должны подбирать, выбирать, какие задания мы дадим детям именно на данную оценочную процедуру. Ну и, конечно же, не замещать учебный процесс предварительными контрольными работами, когда мы постоянно детей учим, а как же написать эту контрольную работу. Ну и, конечно же, последнее, на чем я хочу обратить ваше внимание, это объективность внутренней системы оценки качества. У нас с вами есть 5 механизмов обеспечения объективности внутренней оценки. Первое – это единство требований к результатам по всем предметам. Это инструментарий, использование инструментария внешней оценки, о чем я уже сегодня неоднократно говорила. Это технологии проведения независимой оценки, когда у нас есть наблюдатели. То есть мы в рамках промежуточного аттестации, промежуточного контроля мы также используем технологии проведения независимой оценки качества. Также мы должны использовать, рекомендуем с вами использовать технологии независимой оценки при проверке и обработке результатов. Ну и, конечно же, сравнение с результатами региона, муниципалитета, города, для того, чтобы понять, какие пробелы, дефициты у нас с вами есть. Уважаемые коллеги, у меня получился такой, и вышло немножко за рамки регламента, но тем не менее мы с вами не ограничены во времени, поэтому я свой доклад в рамках нашей секции закончила «Совершенствование внутренней системы оценки качества в контексте требований обновленных ВОЗ». И сейчас я передаю слово Иване Игоревне, заместителю директора школы номер 6 города Инта. Иванна Игоревна, удалось подключиться? Я включила вашу презентацию. Включите, пожалуйста, камеру. Иванна Игоревна, мы вас слышим, но не видим. Да, замечательно. А слышите? Да, слышим. Добрый день. Я не ограничиваю вас во времени, потому что ваш опыт, он очень интересен и полезен будет республике. Я буду кратко. Добрый день еще раз, уважаемые коллеги. Меня зовут Иванна Игоревна Мельчукова. Я являюсь заместителем директора по учебно-воспитательной работе средней школы номер 6 города Инта. Мы бы хотели сегодня с вами поделиться нашим опытом участия в федеральном проекте 500+, и рассказать о механизмах преодоления рисков низких образовательных результатов. Секундочку. Наша школа, извините, да. Наша школа основана в 1956 году. Здание расположено в микрорайоне Южный. Данный микрорайон находится относительно далеко от центра города. В школе реализуем 3 уровня образования: дошкольное образование, начальное общее и основное общее образование. С каждым годом численность в нашей школе, с каждым годом наблюдается отрицательная динамика численности обучающихся. Тенденция снижения обусловлена в основном оттоком населения в центр города или в другие города нашей страны. Образовательная деятельность в нашей школе осуществляет 12 педагогических работников, 3 члена администрации, а также в этом году мы привлекали 2 внешних совместителей. Педагогический коллектив нашей школы в основном молодой, инициативный, креативный, активно занимающийся самообразованием, гибкий к изменениям. Учительская молодежь тесно сотрудничает с опытными педагогами, получая не только знания и опыт, но и профессиональный облик учителя. Опытные учителя с удовольствием делятся своими трудовыми и жизненными навыками. Социальный паспорт школы представляет собой разную категорию семей учащихся. Анализ социального статуса позволяет сделать вывод о том, что основной контингент семей в нашей школе с социально-экономическим неблагополучием. В настоящий период количество малообеспеченных детей и малообеспеченных семей, неполных, неблагополучных, к сожалению, увеличивается. В то же время есть и семьи, которые ориентированы на получение их детьми качественного образования. В
В 2021 году наша школа вошла в число образовательных организаций, отобранных для участия в проекте 500+. На протяжении всего участия в проекте мы тесно сотрудничали с нашим куратором Ольгой Викторовной Коноваловой и муниципальным координатором Еленой Геннадьевной Двойнишниковой. Совместно мы провели анализ образовательных результатов освоения программы основного общего образования. Мы провели анализ результатов участия школьников и педагогических работников в оценочных процедурах, проводили беседы с педагогическим коллективом, изучали контекстную информацию об условиях проживания учащихся и многое другое. По результатам встречи мы определили актуальные для нашей школы риски. Для преодоления указанных рисков педагогическим коллективом проведена самодиагностика школы, разработана среднесрочная программа развития и программа антирисковых мер по каждому рисковому профилю. В рамках реализации проекта мы использовали различные механизмы преодоления низких образовательных результатов. Итак, в ходе работы над профильным риском низкий уровень оснащения школы нами был проведен анализ материально-технической базы школы. В течение всего периода участия в федеральном проекте мы приобрели в рамках субвенции учебную мебель, спортивный инвентарь, компьютерное оборудование на сумму более 100 тысяч рублей. С целью оборудования кабинета физики, химии и биологии мы приняли участие в проекте «Народный бюджет». Тема нашего проекта была приобретение цифровых технологий. Наш проект успешно прошел муниципальный отбор, но, к сожалению, проиграл на республиканском уровне, и мы не отчаиваемся и в следующем году еще раз подадим. Для преодоления профильного риска недостаточная предметная методическая компетенция педагогических работников нами была проведена стартовая диагностика выявления дефицитов предметной и методической компетенции. Данная диагностика выявила, что педагоги чаще всего сталкиваются с проблемами использования инновационных технологий, испытывают трудности в постановке цели и задач урока с применением технологий проектной деятельности на уроках. По результатам исследования каждый педагог определил для себя индивидуальную траекторию развития и составил план самообразования. В сентябре 2021 года были организованы взаимопосещения уроков с последующим анализом, что дало возможность разработать актуальные карты посещения уроков для 2 уровней образования. Также в сентябре 2021 года у нас состоялся педагогический совет по теме повышения качества образования в рамках реализации проекта 500+, распространение опыта школ Российской Федерации. На данном педагогическом совете был представлен опыт российских школ с низкими образовательными результатами, а также способы выхода в эффективный режим работы. Мы рассмотрели модель профессионального развития учителя, технологии преподавания уроков и новые подходы к исследованию уроков. На сегодняшний день наши учителя активно используют технологии формирующего оценивания, самооценка работы на уроке, мини-обзор, стратегия «Идеал». Мы опробировали модель исследования урока Lesson Study. Уже по осени мы провели 4 урока в 8 классе. Сейчас в март-апрель мы проводили уроки в 4 классе. Данную модель мы использовали, наверное, по рекомендации наших коллег из субъекта Российской Федерации. И по итогам проведенных уроков с использованием данной модели учителя смогли увидеть, обучение детей и разницу между тем, что, по мнению учителя, должно происходить на уроке, и тем, что происходит в реальности. Каждый учитель посмотрел со своей стороны. С учетом полученной информации уроки проводятся с использованием различных технологий, и это повысило уровень мотивации обучающихся и, как следствие, качество знаний и уровень обученности. В ноябре 2021 года на работу был принят молодой специалист, учитель математики. Для повышения методического уровня молодого педагога было организовано сетевое взаимодействие со школой-куратором. Молодой специалист нашей школы посещает уроки опытного учителя математики школы-куратора французской гимназии.
получают методическую помощь по организации учебного процесса на уроке математики, получают помощь в подготовке обучающихся 9 класса к сдаче основного государственного экзамена. В период участия в проекте педагогические работники школы прошли курсы повышения квалификации, имеют доступ ко всем вебинарам Федеральной информационной системы оценки качества образования, и полученные знания транслируют не только на педагогических советах, но и на открытых уроках и школьных методических объединениях. В целях повышения учебной мотивации нами было проведено 2 диагностики, и мы выявили, что дети с низкой учебной мотивацией попали в ту же группу и с высокой долей обучающихся, имеющих риски учебной неуспешности. Среди данной группы был проведен ряд мероприятий. Все обучающиеся прошли курсы, тренинги, беседы. Педагогами школы обеспечивается психологический комфорт на уроках. Каждый ученик испытывает ситуацию успеха на уроке. Немаловажную роль в повышении качества образования, в повышении мотивации имеют и мероприятия воспитательного характера. Совместно с учителями ребята принимают участие в интеллектуальных играх, в марафонах, посвященных Дню студента, Дню науки, в театральных постановках, всероссийских акциях различных направлений, а также товарищеских встречах по различным видам спорта. Итак, чтобы достичь цель по созданию условий по вовлеченности родителей в учебный процесс, в начале года мы провели родительские собрания, мы рассказали родителям о достижениях их детей за предыдущий год, согласовали план на предстоящий учебный год, выбрали родительский комитет, выбрали состав совета родителей, выбрали общешкольный родительский комитет. И уже в октябре в рамках Дня открытых дверей были приглашены родители на различные уроки, как в начальном звене, так и в средней школе. В этом году мы прям рады активному вовлечению родителей в воспитательные мероприятия школы. В период участия в проекте родители подключались к мероприятиям «Посади дерево», «Лохматый друг», собирали еду для бездомных животных, «Покорми птиц», самые умелые папы изготавливали скворечники для школы. Активное участие проявляли родители и в мероприятиях, посвященных Дню осени. Данный вечер мы называем арбузный вечер, где ребята, папы, мамы могут провести досуг с детьми в стенах школы, а потом все вместе поедаем арбуз. Также родители в этом году подключились к спортивной эстафете «Мама, папа, я. Спортивная семья». Очень много команд мы в этом году набрали. Не отказываются родители и в театральных постановках, как на базе школы, так и на базе дома-интерната для престарелых. Родители охотно откликаются на участие и предлагают даже свои идеи. По итогам участия в проекте можно сделать вывод о перезагрузке нашей школы. Совместная работа дает свои положительные результаты. Наблюдается хоть небольшой, но рост и качество обучения, и результативность деятельности педагогического коллектива. Наблюдается активная вовлеченность родителей в образовательный и воспитательный процесс школы и повышение мотивации наших детей. Спасибо большое. Спасибо большое, Ивана Игоревна. Действительно, ИНТА нас всегда радует своими проектами, участием в проектах. Действительно, мы видим, как растут и образовательные результаты, положительная динамика образовательных результатов обучающихся. И да, несмотря на то, что вроде как образовательная организация небольшая, и педагогический состав у вас небольшой, но действительно образовательные результаты, те результаты, которых вы достигаете в рамках и участия в наших проектах, и федеральных проектах вы очень активно участвуете, они очень действительно
значимы. Поэтому мы благодарим вас за участие в нашей секции. Надеемся, что опыт ваш будет полезен, потому что действительно вы учли все пожелания уже обновленных в ГОС и уже работаете в этой системе, поэтому вам перейти на обновленные в ГОС не составит труда, и внутренняя система оценки качества у вас уже фактически сформирована. Мы благодарим вас за участие, уважаемые коллеги. На часах уже, собственно, 12:05, поэтому, чтобы не задерживать вас и дать вам возможность поучаствовать в кейсе «Функциональная грамотность. Технологии формирования», мы предлагаем, собственно, участие наших федеральных коллег, а именно Института развития образования Забайкальского края, перенести на отдельный семинар, где коллеги покажут нам не только уровень, собственно, Института развития образования, но и уровень образовательной организации с примерами конкретных локальных актов, каким образом организуется многоуровневая система оценки качества образования, данные, их анализы и управленческие решения, которые принимаются, повторю, и на уровне субъекта, и на уровне образовательной организации, на уровне муниципалитета, в отдельном семинаре вот в ближайшее время, для того, чтобы мы с вами могли, потому что выступление у коллег, оно примерно рассчитано минут на 40-50, то есть полноценный семинар. Я благодарю вас за внимание и предлагаю переключиться на следующий трек. Это кейс «Функциональная грамотность. Технологии формирования и оценки». Всего доброго, до свидания.